Добрый день, уважаемые эксперты. Я Воловик Николай, ученик 6 класса Тосагарской СОЖ. Я буду рассказывать про удивительные приемы в математике. Почему я выбрал эту тему? Потому что я люблю математику и хотел бы научиться считать быстро и правильно, не прибегая к использованию калькулятора. Человеку в повседневной жизни невозможно обойтись без вычислений. Поэтому на уроках математики нас в первую очередь учат выполнять действия числами, то есть считать. Умножаем, делим, складываем и вычитаем мы привычными для всех способами, которые изучаются в школе. Проблема же посчитать быстрее и не ошибиться. Найти и рассмотреть нестандартные приемы устного быстрого счета, неизучаемые в школьном курсе математики. Объект исследования. Вычислительные навыки и быстрый счет. Предмет исследования. Нестандартные приемы и навыки устного счета при сложении, вычитании и умножении натуральных чисел. Цель. Изучить методы и приемы быстрого счета и доказать необходимость умения быстрого счета и эффективного использования этих приемов. Задачи. Узнать об упрощенных нестандартных приемах устных вычислений при сложении, вычитании и умножении натуральных чисел. Рассмотреть и показать на примерах применения нестандартных приемов при сложении, вычитании и умножении чисел. Методы исследования. Сбор информации. Опрос, анализ, систематизация и обобщение. Актуальность. Заключается в том, что приемы быстрого счета рассчитаны на ум обычного человека и не требуют уникальных способностей. Главная тренировка. Кроме того, освоение этих навыков развивает логику и память человека. Гипотеза. Если применить приемы быстрого счета, можно облегчить вычисление, то повысится вычислительная культура учащихся и им будет легче решать практические задачи. Складывать и вычитать, делить и умножать умеют двузначные и трехзначные числа очень просто, если мы знаем прием. Описанные ниже способы не отличаются от вычисления столбиком, зато гораздо понятнее. Отделение разряда единиц при вычитании. У нас есть число 80 минус 67, пример. И мы разделяем их по разряду. 80 минус 60 минус 7. 7 пока не трогаем. 80 минус 60 равно 20. 20 минус 7 равно 13. Мы так решили очень быстро с помощью отделения разряда единиц при вычитании. Второй способ. Комбинации разных способов. 78 минус 49. Мы к правому числу прибавляем 1, чтобы получился 50, а левому тоже прибавляем 1, чтобы ответ не изменился. И мы отделяем по разрядам, как первый способ. 70 минус 50 плюс 9. 9 пока не трогаем. 70 минус 50 равно 20. 20 плюс 9 равно 29. И с плюсом можно делать также. 79 плюс 68. Мы к левому числу прибавляем 1, чтобы получился 80, а к правому числу мы убираем 1, чтобы ответ не изменился. Тоже распределяем их по разряду, но мы 67 сделаем 20 и 47, чтобы 80 плюс 20 равно 100, а 100 плюс 47 равно 147. Аналогичными способами легко складывается и вычитается в уме трехзначные числа. Вот, к примеру, с плюсом 157 плюс 238. Мы из этих чисел убираем 57 и 38. Получается 100 плюс 200. Мы получаем 300 и 300 плюс 57 и плюс 38. Мы к числу 57 прибавляем 3, чтобы получился 60, а к числу 38 убираем 3, чтобы получился правильный ответ. Тогда у нас будет 300 плюс 60 плюс 35. Мы 300 пока не трогаем, 60 плюс 35 – 95, а 300 плюс 95 равно 395. Также можно решить и с разностью. Умножение крестиком. Одним из приемов ускоренного умножения является прием перекрестного умножения, очень удобный при действии с двузначными числами. Способ не новый, он восходит к грекам и индусам и в старину назывался способом молнии. Пусть требуется перемножить 24 на 32. Мысленно
располагаем числа по следующей схеме одно под другим. 24, внизу умножение, знак умножения, и внизу 22. И первым делом мы 4 умножаем на 2, тогда 8 получаем. 8 это последняя цифра результата. Вторым делом 2 умножаем на 2 равно 4. 4 умножаем на 3 равно 12. 4 плюс 12 равно 16. 6 средняя цифра результата, единицу запоминаем. Третьим делом 2 умножаем на 3, получаем 6. Да еще держанная в уме единица. Имеем 7, это первая цифра результата. Получаем все цифры произведения. 7, 6, 8. 768. Другой способ, состоящий в употреблении так называемых дополнений, удобно применяется в тех случаях, когда перемножаемые числа близки к 100. Полученный результат верен, наглядно видно из следующих преобразований. Возведение в квадрат чисел, оканчивающихся на 5. Чтобы возвести в квадрат число, например, 35, надо к разряду десятков прибавить 1, то есть 3 умножаем на 4 равно 19. И умножить, 5 умножаем на 5 равно 25. Значит, 1225. Я провел анкетирование с 5 по 8 класс нашей школы. Задавал ребятам простые вопросы. В вопрос приняли участие 29 учащихся. Проанализировал результаты, сделал вывод, что большинство учеников считает, что умение считать пригодится в жизни и необходимо в школе, особенно при изучении математики, физики, химии, информатики и технологий. Приемы быстрого счета знают несколько учеников, и почти все хотели бы научиться быстро считать. Результаты анкетирования отражены в таблице. Вывод. По результатам опроса можно сделать вывод, что в большинстве случаев современные школьники не знают других способов выполнения действий, кроме таких как умножение, сложение, вычитание, так как редко обращается к материалам, находящимся за пределами школьной программы. Заключение. Используя некоторые из этих методов на уроках или дома, можно развить скорость вычислений, привить интерес к математике, добиться успехов и изучения всех школьных предметов. Спасибо за внимание.